Господи, царица небесная, ты чё, Ой, вы идиот, а? Сука, долбоёбы ебучие нахуй. Прячь телефон нахуй. Right. Alright, not only did you go out and get this new Kia Sportage, you got the one with the all-wheel drive, the panoramic sunroof, Apple Car...
Ёб твою мать, блин. Приехала она все-таки, да? Ну хорошо. Хорошо, хорошо. Живые все? Влад, живой ты? Влад, живой? Вот это да. It's happening. Dear Hospital, yeah, I can't, legally, this is Hospital. God damn it! Dear Hospital. Блять, ёбаный стыд, бля. Блять! Ебать. Во-вторых, просто приедут сейчас люди. Там уже, когда речь касается автомобиля, это же какой-то... Oh shit. Меньше, потом я душой становился все шире, предлагая of course другим пассажирам. И как ангелок, что стало пылинка, я привет передал.